Далее. Далеко в Тибете сидит старец. Что там сама стоит? Говорит он. Где мы взяли Катыр? Расскажи нам, старец, как ты живешь здесь, в этом городе, среди гор, где снег и покой окружают тебя. А там он не охота на свет, говорит старец. Но ничего никто не понимает его никогда. Потому что старец очень мудр, знает совершенство китайский язык. Теперь послушаем старца. Коя тюлечка, мада сундарка. Самалтова китусма, эльфелечка. Пасанты, кабарску мальмастиро, конди вашка, коли ваш мара, фишковой бардерскому. Чабанка дадим, спайтер. Далеко мы справим оттуда первота. Поладунки с малангу дуриц. Поелочка мада, просто балькешка. Энчкалючка рвай на нас. Маршоти, да и галечка ро. Поет старец эту грустную мелодию его жизни. Мальчика лодка раз мурин. Смеется он над каждой своей грустью. А в школе он говорит, было время, когда мне же было тоже. Так же, как и вам, молодым. Чалинчхавар варешковар, переводит его переводчик. Но ничего никто не понимает, потому что люди глупы и не знают, что все в свое время прибудет. Такая же жизнь. Ой. Спасибо тебе. Ты же английский знаешь, да? Какой это язык был? Старобарщик. Старобарщик.